Так. Вот я в любой момент можете изменить режим. И держу. Вот я и вернулся в GTA 4. Ну-ка, как-то в моем... Что-то в моем городе нормально все. Знаешь, вот я тебе скажу одно. Ты дебил. Ты в шапке ходишь. Чё ты не... Чё-то, а? У него нож. У него нож. Спасите. Оп. Два дебила, это сила. Тетка, я с тобой согласен. Да вот прям перед глазами, если честно. На нафиг. Количество погода, чё? Газуй давай. Ну да, естественно, это же я все делал. Точно. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Садимся. Газуем отсюда. Все, пока всем. До свидания. Шел в жопу. Мне срать на тебя. О, здрасте. Кто приехал? И от кого я уехал? Нихера, я сейчас там увидел на карте. Я сейчас вижу их там прям куча. Куча говна. Говна. Ударился чуть-чуть. Ух ты, там мент есть. Ча-ча-ча. Я себе оружие сделал. Ой. Ой! Ой. Надо извиниться. Срать, она сама закрылась. Дядя, случайно. Дядь. Какой нафиг дядя? Ты лысый старикан. Тихо! Ах, тварь, вот заставил ты меня сделать грех. Сволочь. Вы задержаны. Вы человека сбили. В участок. Из машины вышел. Из машины вышел. Садись в машину в участок. Тварь, какой же бесится. Почему я опять виноват? Он человека в задницу задавил. Еще я виноват. Какая же у вас, однако, дебильная логика, ребята. Ух, ё, а что там? Что происходит? Тачка горит. Не, у меня колеса горят. Ух ты, еще дрифтить вообще будем. Давайте уже грохайтесь, колеса. Сейчас дрифтить будем. Я думал, сейчас только колеса лопнут, и мы дрифтить можем. Блин. Как ты же бесишь, дядя. Знаешь, как ты же бесишь. Знаешь, вот так. Спасибо. Я возьму. По дороге не бегаем. О, здрасте. Кто приехал? Ай-яй-яй-яй. Вот прям миллиметражка. Здравствуйте. Так, входим красивенько в поворотик. Поворотик красивенько входим.
Чё за говно? Проехать вообще невозможно. Ой. Ой. Прости, дядя. Ему еще, походу, фонариком по башке дали. Дало. Ой, простите. Давай газуй отсюда. Вот, ребята, его, походу, мамка в детстве уронила. О нем больше нечего сказать. Ну что ты за мной едешь? Ой. Подожди, дай. Не, вот точно как мамка в детстве уронила. Ой-ой, как вы же задолбали меня. Ладно, мне надо включить просто хорошее настроение. Какое мне хорошее настроение. Иди ты нафиг, у меня сегодня отличное настроение. И ты его можешь испоганить в любой момент. Так что, пожалуйста, отвали от меня. Пожалуйста. Отвали от меня. Ты козел. Ты мне дверь выломал. Ты понимаешь это? О, мы в Vice-City попали. Теперь опять в GTA 4. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Вы дебилы, зачем мне подрезаете? Вы тачки ломаете, тупицы. Ой, пора газовать. Уи! Сука, так и знал. Вот так и знал. Вот говнюк. Слышь! Передавил меня. На. До свидания. Зашибись, еще 3 звезды. Классно. О чем я еще мог мечтать? Круто. Что ты там летишь? Смотри, птицы, яйца не от этого. Это уже буду не я злодеем номер 1. Ух, ни хрена вас тут по городу собралось. Ой, бегите, люди. Ах, тебе что-то так одному не повезло. Ух ты! Круто, у меня теперь есть полицейская тачка. Шли в жопу все с дороги, у меня важный вызов. Ай. Случайно. С дороги. Хрена ты дропу дал, чувак. О, успокоился. С дороги, все в задницу пошли. Ты дебил. Я это знаю. И ты это знаешь. Все в задницу. А чё, как только я стал ментом, якобы сразу на дороге машины закончились. Шел в жопу с дороги. Ой. Пока, ребят. А, не. Здрасте. Здорово. Место уступи. Место уступи, сказал. Я тоже участвую ни в чем. Знаете что, пускай мне дорогу освобождают, пока я еду. Пока я спасаюсь. Ай, ай, вот это подстава. Для него.
Ой-ой, нам сюда нельзя. А, все, можно выключать, они меня потеряли. А, я бы так не сказал. С дороги все шли в жопу. Я опять сюда приехал. Какого... Ай, ай. Ой. Жик. О, вот он здесь по дороге едет. Братюнь, здорово. Неожиданная встреча. Хоп. Дорогу освобождаем. Дорогу. Дорогу мне. Дорогу, сволочь. Это сейчас так смешно было. Выглядело. Я не могу. Твою мать, я опять в это место проехал. Что такое? Стой! Нет! Ага, сейчас пофакаешь у меня тут. Ой, бибика горит. Приятно было побыть говнюком минтюгом. Пока. Меня с собой не надо забирать. Ой, вот пару людей я бы тоже не хотел. Люди, да чё вы? Это же они просто было лень салют покупать. Дядь. Ха! Дядь. Там человек есть. Ой, тут есть. Вот он. А чё вы уже тут ошиваетесь? Чё надо? Чё-то? Сюда иди. Пока. Бум. Я это типа случайно сделал. Капец! Прикиньте, там взорвалось. Там что-то взорвалось. Успокойся. Чё немыслимо? То, что ты сдохнешь? Да, это вообще было немыслимо. Худей, мадей, бладей, дратей. У всех, прикинь, тут никого нету, кроме нас. Только дебил орущий, который мог посрать на всех. Главное самому спастись. Как говно. Катись, пожалуйста. Как говно. Ты как говно. Молодец. Че, тебя что устраивает? Подраться хочешь? А? А? Окей, давай подеремся. Я тебе сделаю. Вот, толкаться решил. Ну ты понимаешь, что если ты меня толкнешь, вот, ты даже ударил меня. Ладно. Не надо, пожалуйста. Я тебя боюсь. Пока. Ника, ну можно было как-то по-другому. Пока, пацаны. Ой, здрасте. Я возьму. Все. Пока. Дорогу мне, несчастные, смертные говнюки. Ой. Ай. Ой. Беги отсюда. Уи. Как-то весело. Давай езжай. Ай. Шел в жопу. Знаете, от какого удара человек не выживет? Не выживет. Вам повезло. Я...
Нигде. Чё ты? Чё ты? Крутой, да? А, вы все крутые. Окей. Так. Теперь ты. Все. Отлично. Ух ты, грузовичок. Стой. Стой, стой, стой. Я тебя хочу. Я хочу на тебе покататься. Группы какой-то. Или Джрупи. Не знаю. Вот это да! Вот это власть над машинками. Круто. Я уже прям теперь сама непреодолимость. Аж игра забагала. Здрасте. Пошел, фиг. Ой, я дебил. Я еще и сдох. Зашибись. Круто. Не я, точнее Ника сдох. Где больница? Ух, нифига себе. Это не я. Все. Все, это не я. Почему 2 звезды? За что? Спасибо, я возьму. Большое спасибо. Пока. Ой, стреляет он. Не хочу тебя огорчать, но ты не туда поехал. Едем давай, едем. Ладно, срежем путь. Ой! Рынь, давай. Давай, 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 давай. Перегазовать. Даже вот так. Телефон убрал. Стой! Шо? Вышел. Вышел, вышел, вышел. Спасибо. Езжай. Езжай точнее. Ну ты дебил. И ты тоже. Ну и я тоже. А хотя, знаете, я бы так не сказал. Я как-то передумал насчет тебя. Это знаете как? Сделал случайно, хотя не собирался. А тебе никто не верит. Ой. Ой, как тут беспорядочно. Ой. Ой. Беспорядок какой. Ой-ой-ой. Ой. Ой-ой-ой. Давай назад, давай назад, давай назад. Молодец. Ну, падла, назад.
Газу давай. Газу. Газу. Газу, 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 газу. Молодец. Ты как бегаешь? Успокойся. Ай. Я врезался. Не переходим дорогу, пока я не скажу. Ха-ха-ха. Ой. Ого, бронированная. Только попробуй сейчас, а? Шли в жопу. Ой, ой, ой. Капец, как у вас тут грязно, конечно. Шел в жопу. Пошли все в жопу. Мне ехать надо. Вообще это так круто. Ой. Давай езжай, козел. Потому что а перед еще вообще прям целехенький. Матершинник. Здрасте. Зашибись, за мной еще и вертолет. Короче, я его никак не убью, не грохну, ничего с ним не сделаю. Да тем более он в жопу куда-то. А, так все, я это. Да ну нет, молодец, газуй давай. Я не хочу, чтобы ты ломал. Курильщик драный, я не хочу, чтобы ты ломался. А, там дальше перекрыт проход. Понятно. Ну ладно, поехали. Совершать, так сказать, правосудие. Обожаю, когда тут куча вещей громить. Я типа тебя пощажу. Вот ему сейчас тупо повезло. Ой. Но ему не повезло. На. Здрасте. Где до свидания. Бум! Как много мусора.
Ну капец, конечно. Езжай давай. Пожалуйста. Ой. Бум. Вот так. Ой, я горю. Оба. Ну, естественно. Как же без этого? Конечно. Почему бы и нет? Короче, ребят, вот такая у нас получилась вторая часть. Если вам было смешно, если вам понравилось, то напишите об этом в комментах и поставьте лайк. Вот, ну также ставьте их намного больше, ну, короче, ну вы поняли, ставьте много лайков. Я буду также выпускать много серий про приколы GTA 4. Вот, уже язык заплетается, если честно. Вот, подписывайтесь, не забывайте жать на колокольчик, знаете зачем. И, ну что, с вами был я, ТВ Шоп. Всем пока.